Сегодня на комиссии было рассмотрено порядка 20 вопросов. В основном это были вопросы, связанные с утверждением новых редакций уставов касаемо закладов культуры и освиты, в том числе и спорта. Рассмотрели сегодня обращение общественных организаций. Наиболее бурное обсуждение вызвал вопрос громадской организации ГБР в отношении руководителя школы ШГТ. Выслушали все претензии, пришли к выводу, потому что надо организовать встречу родителей, коллектива этой школы с представителями этой общественной организации, в том числе и с представителями депутатского корпуса, и уже э, таким э, широким загалом принять какие-то решения, дабы исключить эти конфликтные ситуации.